Добрый день, уважаемые друзья и гости моего канала. Хочу продолжить обзор фарминг симулятор 2013. Итак, на сегодня я продвинулся в игре далеко. Я купил 100 овец и 65 коров. Эти коровы мне приносят прибыль в молоке, а овцы в шерсти. В данный момент я вот... А, развожу шерсть на продажу. Вот. А, вот в этот пункт. В шерстяной пункт. Так, вот мне больше нравится, конечно, в тракторе вид так сказать изнутри ой подождите вот ну вот как-то так я играю одной рукой второй рукой держу камеру поэтому если что вы меня просите если что-то не так Дальше я хочу, значит, буду пока по ходу дела рассказывать, что и как происходит. Я сейчас в данный момент еду вот продавать свою шерсть. Баланс у меня на сегодня 77 тысяч. Ну там у меня, потому что работы идут. Две машины у меня работают. Два трактора. Каких-то нанял там человек. Как бы их назвать-то? Номер один, номер два или имена дать? Как говорит Степан Холера Петрович Да Иванович. Вот сюда вот, вот подъезжаем наши шерсть. Ава, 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 ава. О, 88 300. Разворачиваемся. мне, кстати, пришлось опять кредит взять. Для покупки там всякой техники докупить. Я думаю, что этот кредит я очень быстро отобью. Я купил фронтальный погрузчик и купил животных, как я говорил. Сейчас мы как раз приедем там, где овцы, покажу вам загон с овцами. Я, в принципе, маршрут уже знаю, поэтому без карты, как вы видите, смотрю без карты. маршрут мне известен. Кстати, вот, наверное, вот так вот я и сделаю, да. Опа, что-то тут случилось. Во что-то я врезался. значит сейчас мы приедем посмотрим что там можем сделать я купил кстати большой погрузчик которым я сегодня купил также кош но это у коров стоит И здесь у меня кстати стоит Две газонокосилки, которые специально, если что, под, э, собирают корм для овец и для коров. Я нашел пять подков. Не знаю, э, я понял, что это для лошадей. Там в достижениях было написано для лошадей. А где я их буду брать, эти лошади, мне, честно говоря, тоже непонятно. Как они у меня появятся и откуда я их возьму. Ну тут зерна еще, ой, сено еще навалом. Да! Так... Где-то мои овечки... Мои бедные... Ой, извините... Мои бедные овечки, никто нас не пасёт... О! Давайте полюбуемся на овечек. Вот. Мы как нормальные люди. Кстати, да, я не пастор. Как говорил Христос. Кто через забор сигает кабцам тут? О, хром, хром.

А баранов-то нету, чтобы ягнята были. Пройдем на паузу сейчас.